эфире новости спорта, в студии Ольга Башук. Здравствуйте. Александр Овечкин стал самым результативным российским игроком в истории НХЛ. Форвард Вашингтона отдал результативную передачу в эпизоде с голом Ти-Джея Оши. Так на счету Овечкина стало 1180 очков. Для этого ему потребовалось провести 1055 игр в регулярных чемпионатах в 14 сезонах. Ближайший преследователь Овечкина из российских игроков – форвард Питтсбурга Евгений Малкин, на счету которого 985 очков в 834 играх. Женская сборная России по теннису начнет выступление в квалификационном турнире первого раунда Кубка Федерации. В состав российской сборной вошли Дарья Касаткина, Анастасия Павлюченкова, Маргарита Гаспарян, Наталья Вихлянцева и Анастасия Потапова. Известно, что в предварительном раунде турнира не будет выступать Мария Шарапова. Соревнования пройдут в польском городе Зеленогура. И российская команда выступит в третьем дивизионе турнира. Она начнет сезон в первой группе, то есть зона Европа-Африка. И в рамках подгруппы А встретится с командами Польши и Дании. В другой части подгруппы сыграют сборные Украины, Эстонии, Болгарии и Швеции. Матчи проходят с 6 по 9 февраля. Напомню, сборная России выигрывала Кубок Федерации 4 раза. А в прошлом розыгрыше россиянки выступали в рамках второй мировой группы, но проиграли команде Латвии и опустились дивизионом ниже. А в Петрозаводске открылись чемпионат и первенство Северо-Запада по боксу среди девочек, девушек и женщин. В отборочных стартах соревнований федерального уровня участвуют 60 спортсменок из Карелии, Ленинградской, Вологодской, Мурманской и Калининградской областей. Подробности в сюжете наших коллег. Раздергивай ее, раздергивай конкретно ножками, не садись вниз. Повыше на ногах. 3 раунда по 1,5 минуты. В красном углу 12-летняя петрозаводчанка Диана Волкова. С первых секунд она оказалась под шквалом ударов соперницы. Но судья несколько раз останавливает ту за нарушение. Возле ринга за Дианой следит тренер Виталий Дролюк. Он старается помочь девочке, но спортсменка едва слышит голос среди гула и выкриков в зале. Это лишь 3-й бой в ее карьере. Судьи спорят о том, кому отдать победу, но вскоре приходят к общему решению. Слегка отдышавшись, Диана дает интервью. Рассказывает о себе и о том, какие ошибки допустила во время боя. Впервые восьмиклассница пришла в дом бокса 3 года назад. Я сюда пошла, потому что мама мне предложила, так как для самообороны, а потом у меня стало получаться, и я решила более серьезно этим заняться. Тренеры говорят, что девочки более эмоциональны, чем мальчики, и в этом их плюс и минус. Иногда в момент, когда нужно проявить смекалку, зашкаливают чувства. Зато к спорту они привязываются и уходят крайне редко. Если сейчас родители поведут девчонок в бокс, мы будем только благодарны, на самом деле, надо развивать это дело. А на трамплинном комплексе К-70 в Южно-Сахалинске активно проходят тренировки команды островного региона. Как следует из названия трассы, высота ее составляет 70 метров. И соревнования в рамках игр «Дети Азии» будут проходить именно на ней. Условия осложняет непрекращающийся снег, но сотрудники комплекса оперативно очищают поверхность от лишнего покрова. Тренировка проходит не только на трассе. Наставники с воспитанниками оттачивают приемы и вне трамплина. Все рассчитываем на медали, все рассчитывают. Любой спортсмен, любой тренер рассчитывает на медали. Ради этого тренируемся. Идет развитие, идет движение, идет. Я думаю, что после этих соревнований еще и дети придут записываться. Расскажи, как сегодняшняя тренировка прошла? В общем, хорошо. Но есть прыжки, которые не получились. В общем, хорошо сказали. Угу. Тренер как оценивает способности? Тренер сказал, на хорошем прыжке закончишь, сказал. Так сказал, готов. А тем временем на Сахалин продолжают прибывать команды из разных регионов и других стран-участниц. Сейчас полным ходом идут неофициальные тренировки. На одной из них побывала наша корреспондент Саргылана Захарова. Привет из Сахалина. Мы находимся на лыжной базе, где будут проходить соревнования по лыжным гонкам. И сейчас проходят тренировки иностранных спортсменов, а именно команды Непала. Интересно, что все спортсмены из Непала, лыжники, это 3 парня и 2 девушки. Они впервые стоят на лыжах и впервые вообще в жизни видят снег. Но несмотря на это, они уже довольно сносно катаются по трассе. Здесь, в Южно-Сахалинске, они находятся уже с 5 января и уже успели акклиматизироваться. 2 недели тренировки здесь проводит тренер из Южно-Сахалинска. И как он констатировал, перед началом спортивных международных игр они довольно
стали довольно опытными и уже могут конкурировать с профессионалами. Будут они участвовать на эстафете в дистанции 10 километров и в личном зачете девушки на 3 километра и парни на 5 километров. А это были новости спорта. Мы следим за развитием событий.